это Снеофорик, это новая серия. Это уже не помню какая серия, по-моему, 8-я. По реальной жизни Мотордепорт. Короче, как вы помните, в прошлой серии я попал в аварию. Видео не выходили очень долго, я был в больнице. Меня выписали. УАЗик, короче, я сдал на металлолом. Вот, Nexia как стояла, тут таки стоит. Я, конечно, я уже как 2 дня, пока что, я как 2 дня уже дома, пока что вот Nexia заводил. Вот, прогревал, там немножко проехался. Ну, Nexia как была, так и стоит. Все с ней хорошо, ничего с ней нет. Короче, пацаны, суть сегодняшнего видео такова. Сегодня мы, пацаны, поедем устраиваться на работу дальнобойщиком. Наконец-то. Поэтому сейчас, пацаны, выезжаем. Так, аккуратненько, пацаны, пока что у меня еще не очень, конечно, стан здоровья такой хороший, поэтому если я буду как-то тупить на дороге, либо же ехать сильно медленно, ну, сами понимаете. Что, как бы я только из больницы. Так. Поехали. Так. Тормозим, сейчас поворачиваем. Все, пацаны, подъезжаем мы, наверное... Не, мы, наверное, заедем внутрь. Открывай. Чуть ворота не въехал. Так, пацаны, сейчас паркуемся. Сейчас, наверное, где-то скажем, вот тут припаркуюсь. Вот как-то так, все. Все, пацаны, выходим. Сейчас идем договариваться за работу. Короче, пацаны, сейчас уже все, я договорился. Выгнали уже мою фуру. Уже мы ее выгнали. Это вот такой КамАЗ, да, он уже греется, да, пацаны, не новый, да, ржавый, но зато надежный прицепик вот такой вот. Короче, пацаны, сегодня мне сказали, даже поеду в первый рейс. Так. Сейчас высматриваем, что у нас ближе всего. Какой у нас, сейчас по карте глянем, что у нас ближе всего. Так. У нас видоватого, так, Москогаза, подожди, сейчас Адрин вообще 1030, так, Яманкаши, сейчас, пацаны, посмотрим, так, Яманкаши у нас далеко, Яманкаши, Имшивы, Яманкаши, ну, в принципе, пацаны, нормально, рейсик, сейчас мы, ладно, возьмем Яманкаши, 20 тысяч. Сейчас, подождите, а это РП, да, все, поехали, пацаны. Так, сейчас втыкайся. Все, пацаны, первый наш рейс на КамАЗике. Расскажу вообще, что пока творилось за все вот эти время, пока я пропадал. Ну что, лежал я в больнице, ну, ничего не интересного. Вот, пацаны. И, короче, за это время у нас произошло следующее. Приезжал мой друг, там мы с ними все обсудили, в итоге решили то, что будем сдавать на металлолом УАЗик, потому что смысла его продавать никакого нету, в принципе. Вот, его все равно никто не возьмет. Поэтому, пацаны, мы приняли решение его продавать. Ты дурной? Не, ну ты дурной. Ну ты куда едешь?
Ну, короче, пацаны, вот, УАЗик я сдал. Ладно, так уж и быть, пропущу тебя, раз ты это очень сильно жаждешь. Вот, пацаны, сдал в итоге я его на металлолом. Вот, сейчас он уже на металлоломе сдает. Я вот, красивый КамАЗ. Вот, сдал я его на металлолом. Вот, стоит он сейчас где-то там. Ну, сдал я его на местную свалку, там и разборки, и все вот эти дела. Вот, пацаны. Да, конечно, пацаны, обидно, то, что я особо не покатался. Но я так подумал, пацаны, ну, а зачем мне машина для оффроуда, если оффроуда у нас никакого нет? То есть, ладно, если там где-то не помню, как называется то село, короче, вот там вот реально, там леса, дебри, такие, там грязюка вообще. Там и Уралы ездят, и все, и там такую колею можно словить. Что-то еще. Короче, пацаны, да. Кстати, это... КамАЗ этот 2000, не помню, по-моему, 2000 года этот КамАЗ вроде как. Вот. По-моему, 2000 года. Пробег у него где-то 300 тысяч, вообще мизерные, можно так сказать. Не, 400, на этом 400. Короче, на нем 400 тысяч пробега. Вот, пацаны. Конечно, пацаны, да, он сгнил за это 21 год. Он, получается, он 21 год работает на этой фирме. И сейчас он что-то стал чистовато ломаться, мне сказали. Но, в принципе, пацаны, чё, прицеп, кстати, зато этот такой средний. Он, кстати, прицеп этот, по-моему, 2000... этот прицеп 2008 года, этот прицеп. Вот. Ну, его, в принципе, часто приводили в порядок, там, варили, переваливали, лакировали, красили, часто брезент 2 раза меняли. Ну, короче, пацаны, вот так вот. Пишите, кстати, в комментариях, нравится вам такая рубричка. Так, если что, пишите под видео, под вот там шортсом с обзором гаража, потому что с обзором гаража. Так, что там такое? Вот, под тем видео с обзором гаража, если не получится разобраться с этими. Я, пожалуй, сильно пытаться стартовать не буду, потому что, блин, ну очень страшно, что я сейчас впендюрюсь, как в КамАЗ, как в газельку в первой серии. Блин, она еще воняет, так это говно. Так, блин. Ну вот зачем вот так тормозить? Вот скажи, вот тут я прям вплотную подъехал. Едь давай. Ну хоть не туда поворачиваешь. Я бы не хотел бы за тобой ехать. Опа. Кстати, пацаны, я не знаю. Наверное, кстати, я еще хочу, наверное, скорее всего, сюда повесить какие-нибудь там лабутены, какие-то всякие. Блещи, наверное, может, флажки сюда. Ну, не знаю. И, кстати, пацаны, УАЗик я сдал за 28 тысяч рублей. Я сдал или не, вру. Я за 33 тысячи сдал его на металлолом. За 33 тысячи я сдал за металлолом. Вот, пацаны. Кстати, мой друг, ну, с которым я живу, кто в курсе.
Вот, он работает сейчас на ЗИЛ 133 на первом поле. Он там возит, короче, всякие эти. Он там возит, короче, он там возит стоги сена с поля на базу, короче. Ему за это платят по 18 тысяч. И, блин, ну, по-моему, пацаны, шикарная работа, так зарабатывают. Ну, нормально, в принципе. Он не жалуется. Я не знаю, конечно, 20 тысяч это тебе не 18, но там как бы туда-сюда мотаться недалеко, там по 2 километра туда, там километр разница. Там километр туда-обратно съездить, километр. Там недалеко. Вот. Ну, в принципе, нормально. Деревушечка. Кстати, может быть, когда-то я, может, и в этой деревушке поселюсь, а может, куда-то съеду. Потому что, пацаны, кстати, дом у меня окончательно уже забрали, все подписали, бумаги, все уже решили, пока я был в больнице. Ну, главное, что хоть забрали дом, а не машину, потому что дома я могу и в машине поспать, если все-таки что-то не сложится с моим другом, и все-таки придется мне жить на улице, то я смогу хотя бы в машине пожить, поспать. Ну, или в фуре на базе. Ну, вы понимаете. Кстати, пацаны, мне уже выделили небольшой там боксик, на который я положил глаз. Я хочу там, может быть, открыть какой-нибудь бизнес. Вот. Не знаю, какой-нибудь бизнес хочу там открыть. И, кстати, пацаны, пока мы разговаривали, мы подъехали уже там к загрузке. Уже подъезжаем, километр где-то остался. 1,5 километра осталось. Ну, и, вот. Ну, да. Так, вот тут надо тормозить и смотреть, скорее всего. Или тут нет. Нет, тут поворота нету. Так, мне все равно надо глянуть. Да, тут мне надо поворачивать будет направо. Вот, тут где-то. Кстати, мне вот это вот село очень нравится. Оно такое прям большое. Может быть, я когда-то все-таки и в нем поселюсь, но если честно, не хочу, потому что все-таки тут дальше, далеко от базы. Но так, пацаны, я бы тут пожил. Если бы тут была какая-то автобаза, на которую можно было устроиться, тогда бы я тут бы с удовольствием бы остался, пожил. А что, нормально, по-моему. Все, так. Купил бы домик где-то на уголку, на окраине села, и нормально. Тем временем мы уже едем каким-то по полям, лугам, каким-то, пацаны. Вот. О, он деревушка уже. А, кстати, недалеко. Тут одна деревня, а другой недалеко. В принципе, тоже прикольно. Тут на велосипеде можно туда-сюда проехать. Да что на велосипеде, тут пешком можно пройти, нормально будет. Так, разгрузка, скорее всего, у нас Серпове, походу. Я не знаю, сейчас мне дадут докладную нагруз и путевой лист. И посмотрим уже. Куда там, где мне разгружаться. Подожди, это я в каком селе вообще? Село, кстати, тут какое-то скутненькое. Вот это вот. Вообще прям. Вот, тихо. Мне выходить не надо. Так, вот, пацаны, приехал я в Яманкаши. Подожди. Да, Яманкаши. Эти Яманкаши, конечно, какие-то скутненькие тут какие-то. Что-то коровники на автобазе. Сейчас посмотрим. Принять, куда едем, Меня вот это вот пугает. То, что мне надо... Я вот сейчас пытаюсь проверить. Лишь бы не Вадрин. Ну, хоть не Вадрин. А куда меня? Стоп. Стоп, пацаны, а куда меня? А куда тогда? Точно не в... Нет, не в Серпов. Блин, подлагивает.
Не знаю, пацаны, я что-то как-то потерялся. А куда мне ехать? Прикол. А, не, в Серпов, все, пацаны, нашел. Едем, пацаны, в Серпов отсюда. Опа-па. Везем, что мы тут под накладной? Везем мы какой-то, что это? У нас мы везем какие-то профильные, мы везем, получается, мебель какую-то. Везем мы, получается, ее на базу, а потом с базы ее уже на газельке повезут в магазин. Понятнее. Так, пацаны, кстати, не люблю на фуре по городу ездить. Я так с дядей когда-то ездил как-то раз. Вот, и, если честно, побывал за рулем фуры, поездил на нее и по городу. Такое себе, пацаны. Удовольствия вообще никакого нету. Очень тяжело, особенно если надо как-то надо долго ехать, приходится сокращать дворами. А вы знаете, русские дворы маленькие, дворами уйти не получится. Тяжеловато будет. С вот таким вот многотонным здоровым прицепом на трехосной фуре. Не, именно сама фура. Я не говорю за прицеп. Прицеп у меня двухосный. А тогда у меня, по-моему, был такой огромный длинномер такой. Вот, с трубами. Вот трубы едем, и трубы на завод возил. Вот. Почему возил? Сейчас он на таком же бежевом москвичке тоже сзади тонированном где-то живет. Сейчас в каком-то селе, я уже не помню. Склады старенькие. Кстати, на такой склад примерно возил мой друг Богдан эти. Бодя Авто, у него есть канал, подписывайтесь тоже. Вот, пацаны, на такой склад он, по-моему, возил это. Но ему платят, получается, за каждый этот по 18 тысяч за каждый этот за каждый гружен, то есть, ну, короче, типа, его загрузили, он привез, ему дали 18 тысяч. Вернулся, ему загрузили, повез, отдал 18 тысяч ему. Вот, дали. Ну, в принципе, нормально. Так, туда-сюда пару раз ездить. Вот, и нормально, и все. И в деревне стоит сено есть, и как бы много, и как бы бабла немного на мало платят. Блин, на каком я сейчас языке? Вот напишите, пожалуйста, в комментариях. На каком я языке, блин, сказал? Кстати, надо сейчас зайти, я сейчас сниму видео, надо после съемки видео зайти, посмотреть, как эти комментарии включить, потому что я включал, но как, пацаны, я включал, я уже не помню. Надо глянуть. Там что-то в творческой студии ютуба надо. Кстати, пацаны, я сюда уже ездил, таксовал, когда вот я попробовал, проехался, таксанул. Ну, это было до больницы. Вот, таксовал, я сюда приезжал. По 1000 рублей туда-сюда ездить, конечно, да. На фуре, конечно, пацаны, ездить вот кому как. Вот, не знаю. Мне лично как-то на фуре ездить так. Не знаю даже. Не, ну мне нравится, если честно, на фуре ездить, на такой старенькой. Типа по трассе, под солнышком, там вокруг деревья, там с оплеточкой, там какими-то лабутенчиками всякой этой, так, под музычку, прям вообще кайфово ехать. Ну, кто-то говорит, что это плохая нервная, типа, работа, не стоит. Кто-то говорит, что это душевная, романтическая такая, это все дело. Не знаю, пацаны, не знаю. Кстати, пацаны, у меня есть задумочка, короче, что уговорить своего начальника, чтобы он мне этот прицеп заменил, потому что, пацаны, я хочу вместо него рефрижератор возить, но ну, скорее всего, он все-таки рефрижератор не даст, поэтому хотя бы там какой-нибудь длинномер
Не, ну дурачок, не. Видит, что сзади него едет огромная многотонная фура. Вот просто сравните, вот москвичек этот и фуру мою. Да едь ты уже, что ты дергаешься, ядрен батон. Нажал газ, едь. Нажал тормоз, стой. Ну не надо что-то все совмещать. Так. Идите. Кстати, пацаны, я не знаю, может перекрасить моего КамАЗика какой-нибудь там рыжий, ну, красный какой-нибудь цвет там. Прицепик тоже, может быть, тент поменять там. Либо же вообще прицеп на длинномер заменить. Или на этот песовоз, как он называется. Ну, кузов вот этот, который песок возит. Ну, я имею в виду прицеп, а не пересесть на этот КамАЗ, который песок возит, на этот самосвал. Я хочу прицеп самосвал, чтобы можно было работать. Тем более у нас там какой-то мост начали в области строить. Ну, не в Серповской области, а где-то там возле там мост, короче, то есть там типа развилка идет, какой-то автомагистраль, там развязка, которая там идет в город Адрин, какой-то новый будет у нас город, там что-то, короче, блин, там вообще приснилось. Не знаю. Тем временем, кстати, пацаны, я уже въехал в Краснобор. Так называется это село. Может, кстати, когда-нибудь я сюда и перееду, потому что вот этот мне дом нравится. Но, пацаны, не знаю. Кстати, вот тут чел продает, короче, какой-то мазик. Не знаю. Можно тоже и съездить глянуть, потому что это чувствую, что он этот КамАЗ уже скоро сгниет. Я так посмотрела, он, скорее всего, скоро уже полностью сгниет. Ну, начальнику я моему не буду говорить, то что я не буду на нем ездить, дайте мне новую крутую фуру. Я, пацаны, наверное, кстати, вообще хочу как бы сесть на хочу вообще как бы пересесть на какой-то там новый мазик, который нам дали. Ну, который этот закупил. Василий Иванович, который закупил. Если что, Василий Иванович, это наш это имя нашего этого главного, ну, хозяина нашего всего этого сервиса. Наверное, пацаны, все-таки придется парковаться с этим прицепом, потому что, пацаны, ну, за охрану прицепа нам дадут, ну, за то, что я его, для того, чтобы его отцепить и там без прицепа покататься. Ну, короче, чтобы прицеп отцепить, 200 тысяч. Чтобы прицеп отцепить, надо заплатить 2000 рублей, чтобы его полностью отцепить. Не, пацаны, еще, наверное, поедем, отцепим прицеп, и я, наверное, уже на записи доеду до дома. На записи, наверное, уже доеду до дома, чтобы уже особо не мусолить, чтобы вопросов тоже не возникало. Тем более, денег у меня сейчас нормально. Я немножко отвлекусь от темы реальной жизни. Денег у меня много, поэтому 2000 на снять, поставить прицеп у меня есть. Так, возвращаемся в реальную жизнь. Короче, пацаны, едем мы по городу сейчас на фуре по городу. Вот по таким дворам, кстати, где пятиэтажечки, там все вот эти вот, там тесновато. Конечно, там две машины не разъезжаются, с трудом разъезжаются, а тут еще фура. Вот он, проклятый перекресток, на котором пару уже аварий было. Вот, у чела, короче, он на МАЗе ехал. Короче, чел просто на этом перекрестке на МАЗе ехал. Короче, просто он впендюхался в москвича. И, судя по всему, вот, я с ним связывался, спрашивал, он с нашей автобазы
сказал то, что, короче, он хочет, он покупает этот новый МАЗ, который нам завели. А еще, пацаны, кстати, еще тут еще я впендюхался в Газель. Тогда на москвичи, которые у меня угнали, так и не нашли. Так, пацаны, давайте сейчас я отцеплю прицеп и к вам вернусь. Все, пацаны, отцепил я прицеп. Вот я без прицепика. Все, пацаны, уже без прицепа. Потихонечку будем выдвигаться домой. Нексию я ставлю у меня тут в боксе. Вот, кстати, он резвее, как-то ощущение реально. Чувствуется то, что прицепа нету. Парковать мы его, наверное, будем там же, где и Нексию, скорее всего. Я не знаю, сейчас посмотрим. Там у меня обычно бабка сидит. Короче, она типа там дает ключ. Так как наш подъезд не очень такой доброжелательный, поэтому они, короче, не сдали. 50%, половина не сдала на прицеп, поэтому, пацаны, на домофон. Поэтому там сидит бабка, выглядывает, и в окно стучат, она выглядывает и дает ключ от подъезда. И она обычно говорит, типа, мне, типа, если шо, она как бы может сказать, чтобы я нахрен убирал свое корыто. Вот. И не выдумал тут всяких парковок. Но тут как бы чел когда-то двойку парковал, но сейчас вроде как он купил гараж. Так. Не, наверное, мы сейчас еще немножко вперед отъедем. Вот так. Опа. Как-нибудь. Не, наверное, еще немножко назад. Поскольку я приехал, все, 19 часов. Ну, сколько? 7 часов. Нормально. Все, пацаны, выходим. Кстати, Мазик по сравнению... КамАЗ этот по сравнению со мной, но, как вы видите, относительно нет. Да не, ее нету. То есть ее два окна. Ну, вот эти два. И вот это вот. Это тоже ее окна. Ну, короче, вот такой КамАЗик, пацаны. Сейчас, наверное, еще снимем аккумулятор, чтобы за нас это кто-то не сделал. Салончик, кому интересно, такой. Вот так вот все тут организовано, рулежка, нет тут всяких этих как дальнобойщиков. Поэтому, пацаны, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.